Всем привет! С вами я, Археоном ТВ, И сегодня <как> я покажу вам свой мультскин. Покажу, как я прокачался. Вот у меня уже 15 уровень. Был 13. -й. Имидж 1911. Я хочу дойти до 2000 с чем-то. А был у меня Имидж 800 с чем-то. Да. Ну, Прически я купил себя за 21 серебра. А, кстати, у меня я стал уже магнат, точнее аликар. Потратил в магазине более 500 тысяч золота. Да-да. Я уже потратил 500 тысяч золота, даже больше. 500 золота, а не 500 тысяч, 500 тысяч, очень много. И сейчас у меня уже 0 золота, а было 500. Да, 500. Я прокачивал себя долго прокачивал и вот кстати сейчас обновление на телефон вот смартфон показываем вам тут все ваши друзья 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 вот тут есть ну тут приятели а тут друзья уже вот котенок вестерлин тут ваша жена может даже девушка вот вот тут сообщение... Ну, короче, вот... Вы можете переписываться с друзьями, которые у вас есть в аватарии. Вот это объявление, которое вы все создавали. Я еще ничего не создавал. Так что будем дальше смотреть. Тут можно делать селфи, селфи камера. Тут можно добавить человека, но список пост закрыть. Вот, можно сделать вот так. Или вот так. Делать это можно за одну пленку. А еще можно свой телефон украсть. Вот. Здесь 15, 10, серебра, 31, тут уже остальные. Но у меня уже нет такого уровня. Так что у меня просто черный. Я не стал покупать телефон, думал, нахер на. Еще тут есть украшение. Вот, украшение для телефона. Вот чертенок нужен уровень 20. Бантик, ангелок, кошачьи ушки, мышины, мышины ушки. А, нет. А, да, мышины нужен уровень 40. И звезда. Тут еще есть музыка, вот. Ну, тут можно было это добавлять. Короче, их тут очень много, я не буду все перечислять, их очень много. Об обновлении я поговорю. Теперь посмотрим мою одежду. Сейчас будем показывать одежду. Вот рубашки Пижон я купил. Э -э, рубашка Хардбет. Я не знаю, что я неправильно прочитал. Что... Костюм Генерал Понде Бесной. Ну, это то, что я покупал пока я становился магнетом. Ну, тут больше я ничего не покупал. Из низа я купил бруки Монако. Э, и все. Так, верх раз Обувь я здесь купил кеды хипстер. С аксессуаров я купил рюкзак, маска синоби. Она стоила 20 серебра. Очки блузет э, зеленый и маску, ну еще черная треуголка, ну пиратскую херню, еще я ходил по этим, ну, блять, как его называется, ну по красоты и просил сделать песенку, вот такой песенку не сделали, еще мне сделали рисунок, вот тут на лица, ну короче вот такой ну, я его стер, так как песник не было вообще видно и рисунок мне не понравилось. Вот так я выгляжу, сейчас в аватаре. До этого я еще и был вымовлен, но не сошлось. Сейчас мы сходим на улицу и погуляем просто. Ну, так как поговорим. Видео не выходило, так как я перележал из дома в другой дом и не хотелось мне снимать так как переезд и там готовить все это капец просто вот меня не хотел очень долго трудились ну переезжал очень долго оставлял мебель видосов долго не выходило я знаю еще теперь мы можем... Ну-ка, давайте сходим, посмотрим. Даст она вип или нет? Если не даст, я ее скупью. Так как сейчас у меня 0 золота, а випа нет. <laughs> Это капец. Если мне дадут вип, то мне страшно повезло. Маша, прояви. Маша, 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 Привет, Уроды! Пидоры! Убью. Ну, короче, мы поговорили с вами. Я рассказал, видос вышел. И всем пока.